Наслаждаясь весной прохладой, дивным запахом хвои лесной, мне бы так вот лежать, чтоб не надо возвращаться в тот гам городской, не бы остаться с тобою навеки, край, в который влюблен до сих пор, где берут неторопкие реки, и глаза голубые озер. Я в себя эту память вбираю, о прогулках в лесной тишине, и в копилку свою собираю, и на синюю строит в машине. Знаю, нету нигде сокровений этой древней рязанской земли, ведь недаром здесь вырос Есенин, и его здесь рождались стихи. Я прощаюсь с тобой, Касим, и с природой чудесной твоей, но ты будешь со мной незримо среди стыни московских ночей, среди этой невиданной скачки, что задал нам безутешный век, для решения сложной задачки не встать и продолжить свой бег. Наслаждаясь лесной прохладой, мещерской лесной стороной, ни иного на свете не надо, пить глотками целебный настой и глядеть на спокойные реки, зеркала величавых озер. Нет милее, дороже на свете той земли, где влюблен до сих пор. Касиму 30 августа 2018 года.